Всем привет! Доброго времени суток! С вами проект Power Device, и здесь мы разговариваем об улучшении наших Android-телефонов. Если вы мой подписчик и постоянный зритель, то вы знаете, что не так давно я выпускал видео, как на все Android-телефоны установить приложение Gemini, искусственный интеллект от Google. Выглядит это следующим образом. Данный искусственный интеллект имеет много возможностей, он сравним с чатом GPT 4-го поколения и даже чуть выше. Далее в ролике я покажу некоторые примеры, но видео совсем не об этом. Друзья, видео о том, что вышла новая версия данного приложения под названием Gemini Live. Его доработали, он стал более полезен и им интереснее пользоваться. Но обо всем по порядку. Итак, первым делом давайте я покажу, как запускать Gemini на ваших телефонах. Идем в настройки. Нам нужно найти вкладку «Подключение и общий доступ». Частный DNS-сервер. Здесь выбираем имя хоста и вот в эту строку прописываем такой DNS-сервер. Этот адрес DNS я оставлю в своем телеграм-канале. Вы сможете туда перейти по ссылке в описании и легко его скопировать. Но пока не торопитесь этого делать. Досмотрите ролик до самого конца, чтобы понимать все настройки по шагам. Там ничего сложного. К слову говоря, сейчас я это показывал на своем телефоне Xiaomi. Но если у вас другой Android, вы также можете зайти в настройки, поиск. Здесь прописываем по-английски DNS. Частный DNS, он-то нам и нужен. Здесь я также выбрал указанный DNS и вот в эту строку ввел тот же адрес, что и на том телефоне. Также стоит отметить, что этот DNS-сервер не является каким-то VPN. Когда мы его прописали, мы можем использовать его на постоянной основе. При этом отмечу, что в некоторых приложениях даже может пропасть реклама, он будет от этого защищать. И вместе с этим DNS-сервером вы легко можете использовать любой VPN, они хорошо работают в сумме. Итак, шагаем дальше. Нам нужно зайти в настройки, вкладка Google, сверху все сервисы, поиск, ассистент и голосовое управление. Опять же, на других Android-телефонах все это вы можете находить в поиске настроек. В итоге нам нужно зайти в Google Ассистент, команда «ОК Google». Voice Match. Здесь обязательно включите вот эту галочку «Hey Google». Еще одно также важное действие, шагаем назад, заходим в языки. Скорее всего, по умолчанию у вас здесь будет выбран только один язык – русский. Инглиша может вообще не быть. Так вот, вам нужно добавить English. Все должно выглядеть так же, как у меня. Мы практически все настроили. Теперь вы можете сказать «ОК Google» и проверить, запускается ли у вас ассистент. Но только у меня здесь уже установлен Gemini, а у вас должен запуститься обычный ассистент. Сейчас мы его заменим. В свой телеграм-канал Power Device я загружу новую версию Gemini. Вот она. Вам нужно ее скачать и установить. Если до этого у вас была старая версия Gemini, то рекомендуется ее удалить, а потом установить эту, новую. Не забывайте, пожалуйста, подписаться на мой телеграм-канал, чтобы не пропустить ничего интересного. Итак, новую версию Gemini мы установили. Пока что ее не запускаем. Откройте шторку. Перезапустите свой интернет, неважно мобильный интернет это или Wi-Fi. После чего находим наше установленное приложение и запускаем его. Также отмечу важный момент, после запуска Gemini у вас может выйти окно «Обновите приложение». Тогда нужно нажать «Обновить» и вас перекинет вот в такое приложение Google. Нажмите на нем «Обновить» и дождитесь установки. Также рекомендую в этом меню спуститься чуть ниже и стать бета-тестером, чтобы получать новые интересные функции. Об этом я рассказываю на своем канале. Кстати, пожалуйста, не забывайте подписываться на этот канал и ставьте лайки. Итак, приложение Gemini установлено на наши телефоны, и оно готово к работе. Вызывать его можно вот такими жестами, либо также с другой стороны, либо просто сказать «ОК Google». Чтобы попасть в его основное меню, нужно нажать сюда. И, конечно, продемонстрирую на Realme, что оно также хорошо работает. Теперь о том, что же нового в этом приложении. Здесь есть один очень важный, весомый, обновленный момент.
Раньше, когда я снимал еще первый ролик про это, данный искусственный интеллект был как бы отдельным приложением. То есть, по сути, он выполнял функции продвинутого GPT-чата. И когда мы его устанавливали, он заменял нашего привычного Google помощника, ассистента. Но многие люди, в том числе и я, очень привыкают к этому ассистенту и часто ссылаются на него голосовыми командами. Это очень удобно. Так вот, в этой версии Gemini объединен как искусственный интеллект GPT-чат, так и голосовой помощник в единое целое. Смотрите, например, старая версия Gemini не могла делать голосовые команды, как голосовой помощник. Окей, Google. Сделай скриншот. Хорошо, делаю скриншот. Видите, сейчас Gemini определил мой запрос и перенаправил меня как бы на ассистента, а ассистент уже сделал скриншот. Кстати, во время такого скриншота ничего не происходит. Он просто появляется у вас в проводнике, вот здесь. Также теперь, например, очень удобно спрашивать у него погоду. В старой версии Gemini это невозможно было сделать. Окей, Google. Какая сейчас погода в Челябинске? В Челябинске сейчас 17 градусов. Переменная облачность. Также далее покажу еще интересные настройки, не переключайтесь. А вот что еще может Gemini. Окей, Google. Открой Telegram. Окей, Google. Установи будильник на завтра на 8 утра. Окей. Ваш будильник установлен на завтра на 8 часов. К слову говоря, чтобы на вашем телефоне Gemini нормально устанавливал будильники, лучше всего зайти в Play Market и установить вот такие часы от Google. В поиске так и можно написать «часы от Google». Именно они и устанавливают будильники. Поставь таймер на 2 минуты. Окей, таймер на 2 минуты. Время пошло. С этими же часами можно ставить таймер. Таким же образом можно, например, создавать напоминания или заметки. И, конечно же, друзья, хочу сказать, что эти функции умел и один Google Ассистент, без Gemini. Но так как они сейчас работают в сумме, вместе, это гораздо круче. Быстро приведу примеры, что может сам Gemini. К примеру, я зашел в чат Power Device. Вызываю Gemini. Спросить о том, что на экране. Спрашиваю, что это. Он показывает все основные моменты. Примерно то же самое можно использовать следующим образом. Задаю тот же вопрос. И естественно, так как это искусственный интеллект, он, например, может решать какие-то задачи. 2 × 2 и умножить на 2. 2 равно 8. Также, к примеру, нажав вот на эту кнопку, с помощью камеры вы сможете сфотографировать какие-то продукты на вашем столе и попросить его создать рецепт именно по этим продуктам. Либо он может с вами общаться, рассказать анекдот или написать стих. В общем, раньше я устанавливал Gemini и потом через какое-то время я его удалял, так как он был несовместим с Google Ассистентом. А сейчас даже на заблокированном экране я могу задавать вопросы. Окей, Google. Сколько лет Пугачевой? Алле Борисовне Пугачевой 75 лет. Я могу вообще не брать в руки свой телефон, но тут я слышу, играет какая-то музыка, и я хочу уточнить, что это за музыка. Окей, Google. Что за музыка сейчас играет? Включите или напойте мелодию. И чтобы также полноценно им пользоваться, нужно зайти в основные настройки. Нажимаем вот сюда, далее настройки. Сразу зайдите в эту вкладку «Функции Google Ассистента» в Gemini. Обязательно активируйте эту галочку, если она выключена. Далее идем немного ниже, находим следующее – Google Ассистент на заблокированном экране. Также включаем эту галочку, если вы хотите к нему обращаться на заблокированном экране. Еще я захожу в экранный контекст. Здесь включаю использовать текст с экрана, а также использовать скриншот. В принципе, еще о каких-то других функциях искусственного интеллекта вы можете узнать из Гугла. Просто забейте это в поиске. И если у вас возникнут какие-то вопросы, обязательно задавайте их в комментариях. Постараюсь помочь. Подписывайтесь на этот канал, ставьте лайки. На этой ноте желаю вам только качественных девайсов и правильных настроек. Увидимся в следующих роликах. Пока-пока.